Здравствуйте, товарищи. Ну что, ты на этих компьютерах пришел? У нас обмен рабочих столов, а там другой человек. У вас новенький человек? Да. Переквалификацию проходит. Привет. Это монитор этот, который ваш. А, это новый, что ли? Я думаю, какого хэ он делает здесь, а он же третьего выходит. Этот все, да. Ты убежал, что сверху? Да, собирал, чтобы достали. Не, серьезно убежал? Или здесь вот удобнее? У нас здесь сидят те, кто на пенсию уходит. Вот этот место. Мы еще до пенсии, как к одному котелку. Так вот. Отсюда все уходит до пенсии. Ага. Юр, поэтому ты убежал, чтобы не уходить на пенсию? Да, не хочется. Тебе немного осталось. Надеюсь. Ну, сколько тебе осталось? Надеюсь, через месяц будет пенсия. Чего? Через месяц пенсия будет. 70 чего? Через месяц будет пенсия. А, через месяц будет пенсия. Ну, они, мне 17 сентября, 60. Поэтому да, они считают, что там все проверяют, считают. Потому что у меня у жены, блядь, выписку сделала пенсионного фонда, ну, это, с сайта. У нее, блядь, лет 10 потеряли. Поедет разбираться. Хотя еще на пенсию рано очень, далеко еще, но, блядь, лет 10 потеряли стажа. Трудовой книжки есть, все есть, а вот на этом самом, на... Это советский период какой-то, что ли? А? Советский период? Да это нет, не советский период. Она в госпитале военного работает. А Трудовой книжки все есть, все. А как же так потерялись? Эх, ну, знаешь, это контора гадюшник. Просто это гадюшник. Там Пенсионный фонд, что ли? Все надо доказывать, все это сам пенсионный фонд. Это гадюшник, там надо все доказывать, все. Нам повезло тем, кто на одном месте от начала до конца проработал. Ну, это сумасшествие, конечно. Ну да.
А у меня, как ни странно, все записано. Надо узнать, что ли, где у меня там что записано. Ну, захочешь на пенсионный фонд наставить, на госуслуги, пенсионный фонд, и тебе выписку печатают. Просто заказываешь, тебе ее скидывают на электронную почту. Прям можно взять, да? Значит, можно взять. Они тебе ее бросят, и все. Ты увидишь ее, что ее можно брать. Тебе скажут, сколько у тебя трудового стажа. Интересно. Эй, ты же вроде 3-го должен был выходить. 2-го? А мне сказали, числа 3-го, я думаю, ну 3-го выйдет. Я в хозяйстве. Думаю, зайду тогда. Да ничего страшного. Особо беды не было. Чем еще? Этот самый другой. Да не, я нашел, что там. Здесь? Это ваш же монитор. Мои? Да. Который там написано, наверное, что было. КАС сверху написано. Ну что-то там такое, да. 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 Я просто смотрю, что тут еще, все ли живое остальное. Ну ладно, вроде все живое. Так, значит, что мы тут имеем? Если сделаешь, я этим пинка дадим, этим молодежи нашей, пусть они отвозят, отменяют наши из обменного фонда, возвращают мониторы. Тогда только норовят все мониторы сбросить на нас, вот на Мичуринском, понимаешь? Угу. Там же еще один был какой-то монитор, вышел устроенный, поехали смотреть, а это не наш монитор, это не поймешь чей там, ну местных каких-то. Угу. Ребята, вы что, охренели что ли, все на нас пытаетесь сбросить. Если мы два технологических монитора смотрим, ну ладно, два технологических там стоит, но они друг за дружкой вот это вышли с небольшим интервалом. То это не значит, что мы все должны мониторы ваши. Ну да. За туристов, за этих самых. Нет, они там, кстати, начали не так давно. Поэтому там еще новенькое есть. Нет, там наоборот, там все старенькое. Нет, я имею в виду новенькое восстановленное. Просто 50 рублей в музее, ты можешь все трогать, брать там. С новоторжеским кремом. Мне в Новгороде, я как ходил, ну, туда регулярно ездил, по башне моей, по Кремлю ходил. Вот. Сначала была небольшая проход по башне, не по башне, а по стене ходить, небольшой участок. Потом сделали больше половины стены можно обойти. А сейчас, говорят, всю стену нужно сделать. Ну, у меня знакомый туда ехал, и очень понравилось. Да, действительно, руководитель цемент судишь за счет того, что камни сложены. Ну, как говорится, сказать можно все, но пройти по такому мосту, в котором нету крепежа, больно стрёмно. Нет, на нем, кстати, фильм снимали. Небось этот, как его, про Робин Гуда какой-нибудь. Ночной дозор. Ну, я их не люблю. Дневной дозор, ночной дозор. Я их не люблю. Была мода на них, я смотрел. Смотри. Ну хорошая перемена. Да, там сделано вообще. Коридор. Там отель. Да, тут лестница. Под лестницей. Сделали новое. Он красивый, стариком. Правильно? От туристов загонять. Туристов чем-нибудь привлекать хотят.
пусть приглашают. А то сейчас Сейчас больше 30 лет это по святым местам. Борисоглебский монастырь, он самый древний в центральной части России. Но опять же, он не оригинал, потому что торжок 7 раз, что ли, сгорал на одном полностью, пока там московскому княжеству московскому потом а как вот там Ярославский князь, Тверской, вообще как. Ты помнишь, как в этой самой, на Кипре, Кикский монастырь был? Ну да. Ну, он чисто как монастырь старый, а все сделано как новодел. Ну, может, это реставрировано? Не, ну там все новенькое внутри, фактически, за исключением одной церкви. Старинной считается. Горел полностью. Горел. Ну, интересно, там музей Пушкина. Да. Там же Сугарева дорога была. Москва-Питер. И там дошли Пушкин останавливался на этот раз. Если он ездил туда-сюда, что не остановится? Водочки попить, метка покушать. Не, ну там в основном лошадей. Ой, как он называется? Двор постоялый называется. Понятно. Сейчас можете монитор забрать. У меня, Миш, сейчас, секундочку, я увидел. Это самое, там этой самой на деловом несколько штук этих пелковских мониторов охранных. Подождать пока? Пока да, сейчас тебе Подождем. Не, они уже давно там, я просто это самое не несу, потому что у тебя завал. Не говорю им, чтобы они их передавали. Надо, говорю, здесь опелка, которому на блок питания заказывал, еще вот какой-то лежит же у меня. А это этот О самый. чем это? Это, Я его почти. Там кондеров до хера менять надо, вообще там. это этот самый. Это как его называют? Samsung. Smart-Tech, да. Но там вообще там что-то кондеров. Ну и не надо его, давай, мы его на запчасти пустим. Нет, его можно сделать. Его можно Ну, сделать. это, Только знаешь, там кондеры нужны такие, которые вот эти вот. Навесной, в смысле, сверху монтаж, который идет. ага. Ну вот, а они. Их хер, блин, спаяешь там, их хер спаяешь обратно. Я вообще думаю потом закупить даже. Ну вот они, вот эти вот все, вон их пилят. Какой? И да, их хер выпаешь. Да не надо, Миш. Нет, там можно найти. Можно. Да зачем это? Я, видишь, 2 заказал охраны. Надо сделать. Я потом как-нибудь всех это самое, мы закажем, думаю. И... Пока охрану у меня инженер вышел, он мне сейчас звонил, я ему отдам тут охрану. Там какой режим, ты говоришь, выставлять? Просто яркость поменьше. Яркость меньше, да? Да. Это подсветка поменьше. Я там выставил. Подсветки. Не на все он греется очень сильно. Скажу, что подсветку меньше делали. Ясно. Знаешь, видите, сейчас многие что-то в связи с этой короной за границей закрыты, все ездят по России. Крым, Сочи, там еще куда-то. Плюются многие очень. За такие деньги там, я не знаю, даже в копчиках сурово. Там условий нет. Конкуренции нет, потому что нормально там. Да даже есть, но всем насрать. Ну, у меня дочка с мужем ездили в Анапу, в станицу Благовещенская. Не к моему другу, а они в другом месте остановились, в частном отеле в другом. Вот. И сказали, что там цены довольно демократичные были в этой станице. Ну, вот. Они там, что-то дочка сказала, обедала за 200 рублей. Евро. Может, ей немного надо было? Ну, опять же, зависит от того, что дискутируем. Мы тут на троих, на обед, монастырская трапеза, называется, и рядом там, Красноярский монастырь, кафешка. Ну, там кафешка, значит, столовая.
порции не то, что котлеты. Там нормальная полноценная порция котлеты, куриные, там, вкусно. Либо там на следующий день ваши поехали, тоже едем, ну что, где? Поехали, пожалуйста, котлет пить. Поехали. Ну да. Да. Но у меня дочка была младшая с друзьями, 7 человек, это в Ладоре, в Сочи. Ну, купались, там, шарахались, там. Кто-то, ну, в общем, снимали в Адлере друзья, а она с подругой жила в бабушке. Подруги. Ну, там где-то мимо моря, в общем, бабушка живет. И, в общем, 5 человек из 7 обнимали белого друга, любили. Температура. Ужас какой, блин. Вот мне напоминает, Миша. Да. Ну, Вообще, блин, я как вспомнил. Правда, быстро прошло довольно, сколько там, Да. считай, чуть больше суток все это. Все у нас. Это они прям как-то легко. Ну, Практически я не ничего не знаю, было. чего они там, то ли съели, то ли водички хлебнули. В Абхазии нас 4 дня по очереди нас там. А жену еще потом это все застигло, когда мы... Полоскало. Да, из всех щелей, спереди, сзади, идешь как... А при чем тут это Россия? Там платят. Ну вот, идешь это самое. Так у меня друзья в Геленджике так же, и в Сочи так же. И в Грузии так же их. Вот. Короче, идешь это самое, как его, в туалет. Идешь в туалет. Вот. Тебя с одной стороны, там, ну, садишься, а тебе, и тут же тебя с другой стороны, спереди, короче, начинает. И ты думаешь, что делать-то, блин? Так что ли? Пробку назад. Вот это вообще, это был самый ужас, то, что меня жену это все заставило. Мы уже обратно, ну, мы все там продрестались. Вот. И, ну все, слава богу, все, короче, вот, там покатались, все там. И жена думает, там, типа, ну, меня не застала, ну и ладненько, короче. И мы собирались уже обратно из Абхазии на машине домой. 2000 километров там, сколько ехать. Ну да. И ее как раз эта херня настигает. И вот мы пока ехали, мы там везде останавливались, короче, ей там вообще, с ней что было. Потом она, значит, оттуда, мы сюда приехали, вот, значит, мы там где-то еще тормозили, ночевали, ее там, вот, сюда приехали, она поехала сразу же в Казань, нужно было и к родителям ехать, мы еще не были женаты, ее в поезде еще, короче, вот это все. Она дня 4 или 5, короче, вот это все полностью, вот, там такая дичь, меня тоже там, это просто ужас какой-то был. Да. Это самая ужасная поездка у нас, которая была, это вот именно Абхазия, я туда вообще теперь просто никогда не хочу ехать. Я не знаю, может, если кому-то там хорошо, там, блин, но у меня воспоминания очень ужасные от этой поездки, я ни за какие вообще там, это как в ад поехать просто там, никогда в жизни. Ну, я невысокого мнения был, я, правда, был там в конце октября-ноября, но вот, мне с погодой жутко не повезло, как в Абхазии. Я был в санатории, купаться я вообще не купался. Я даже ноги намочил всего пару раз. Вода грязнючая, а еще даже когда не штормило, грязная, я в воду не заходил практически. Забыл дописать инициатор, елки-палки. Так что... Сейчас, какой-то... Вот, ну, дочка позвонила жене сразу, матери, и типа, что делать? Мать ее проинструктировала, что пить, что принимать. Но они очухались быстро. А мы там что-то тоже пили, принимали, там пофигу абсолютно было. Мы в аптеку пошли, нам там что-то тоже давали, всякой ерунды, там вообще ничего не помогло. Я в таких случаях возил с собой, вот в России, когда ездил, это самое, вот маленькая бутылочка настойки колгана на спирту. Ага. Ну вот. Это такое дубящее средство от желудка. Хорошее. И второе, это самое, я всегда сухую черемуху возил с собой. Сухая черемуха? Черемуха, а несколько ягод замочи и съешь, грызи их. И, в общем, понос проходит. Я тебе говорю, это сильная штука лучше. Мы, это самое, как сказать, закрепляющие. Сильные. Угу. Так что, я не знаю, какие лекарства на основе черемухи сделаны, но что штука очень хорошая, это факт. Поэтому, вот, чтобы и когда ездили, мы всегда брали. Ну, особенно, когда с дочерью ездили. Угу.
А колган, он, честно говоря, спиртовая настойка, дубящая, она тоже вот это вот все снимает, всю эту гадость. 420 хорошо было. Так что как-то так. 470 на 25. Но в итоге что, понравилось? Да, да. Я говорю, а у старших все нормально было, в этой Благовещенской. Так что как-то так, там как-то более спокойно. Море там чище существенно, чем в Сочи, конечно. Хотя море хорошее было. И там. Но Сегодня 2 сентября? А? Сегодня 2 сентября. Да. Благовещенка это самое, там вообще ничего нету. Канализации нету, если около моря, фактически. Так что там поэтому там. Или есть, но, по крайней мере, я об этом не знаю. Течение в другую сторону. А? Течение в другую сторону. Да. От берега. Но там, понимаешь, там на берегу, ближе к берегу, там всего это самое, какие-то пансионаты, санатории. Ну, один всего там довольно серьезный, несколько этажей. А остальные все эти самые коттеджи. Там такой. Там септики, скорее всего. Потому что в поселке везде септики. Вот в станице. Там канализации нет. Кого-то в септике. Ну, а у меня друг, сам один есть, там у него родственники в Геленджике живут. Вот, там дядя. И вот он постоянно к ним туда мотается. И вот, ну, он же, в принципе, должен быть привыкший, типа акклиматизированным. Все равно его пробирает, тоже, все то же самое. Ну, в прошлом году там, по-моему, в Геленджике всю бухту говном затопило. Вода была желтоватая. Ну, в общем, Короче, короче, сезона курортного не было, вроде в Геленджике. чего, почему, вот так вот там, я не знаю, тут прям загадка. Канализация туда пошла. Все наши эти юга, то есть надо либо пить говна перед тем, как ехать туда, просто берешь в унитаз, посрал, посал, так и так хлебаешь, короче, туда. Напился, ему сделал себе вакцину. И вперед. Нет, ребят. Алло. Да. Не знаю, у меня еще Надо понести обратно. через Да. месяц. И продал, да, пропил. Вот. Сейчас. Через месяц ехать. Нет, они целые, мы их никуда не возили. Да, да. Ну, что, Можно хочешь, пойдем так можно ездить и так далее. Ну то, что Давай. если там, если Я ты Юрину после хотел приезда сделать. карантин за 2 недели за свой счет. По-моему, это уже Ну, сходи. давно. Давай. А то, что по приезду надо сдавать, и в течение 3 дней выкладывать в госуслуги, это есть. Ну, там приезжаешь, сразу делаешь анализ на ковид, и в течение 3 дней выкладываешь его на госуслуги. Да. И в аэропортах теперь это самое, принимают на ковид анализы. А что ты хочешь? Он у меня на этих днях, тетка мне в Волгограде заболела. Ее подруга заболела, но ее подруга врач-инфекционист непосредственно работает. Вот тут залетела. И, соответственно, тетка, которая с ней общалась, залетела 60 лет. И подруга тоже. Но только сейчас звонила вчера, уточняла нам вопросы у меня обычно. Там не знаю, как родные еще заболели или нет. Дерьмо-то оно никуда не ушло. Я это самое, вчера смотрел все это самое, пару фильмов про Турцию. Поэтому мое все ставьте.